Всем привет, ребят, с вами снова Рома Вейс, это долбоёб. Макс. Я не долбоёб. И сейчас, короче, идем мы в общагу. Были у моего дедушки, взяли очень много денег, 50 рублей. Для нас это очень большая сумма, в принципе. Да? Полбутылки лимонада. Да, на полбутылки лимонада. Сейчас... БУ берем. Да, берем бэушный лимонад Буратино. Пиздатый. Я вам скину ссылку на магазин. И, короче, в общем, сейчас мы идем в общагу, потом мы идем на лесопилку. Хотим... Что мы хотим? Картошку хотим. Да, мы, короче, взяли, ну, точнее, Макс взял почти целый портфель картошки, взял фольги. И мы хотим там сделать костер и схавать всю эту картошку. Думаю, пиздато получится. Да? Ага. А как мы будем делать, если мы вчера на костер бросали? А на что фольга? Ага. А зато у картошки будет аппетит Привкус мочи. охуенный, блядь. Привкус мочи. Да, привкус мочи. Мы еще, короче, оставим одну картошку кому-нибудь и сделаем конкурс ВКонтакте. Интересно, кто же ее выиграет? Прикинь, бомж какой-нибудь. Дайте, пожалуйста. Короче, сейчас мы в общаге будем. Ждите. В общем, мы вышли с общаги, встретили Саню. Саня приехал к нам тусить, да? Что, на бомбик идем? Не, ну сейчас мы дойдем до фикс прайса попить. У нас же много денег, 50 рублей, это очень много. Какие дела? Я хочу съесть... Дэн, поехали в Москву с тобой на больницу заброшенную. На Ховринскую, Ну ёптую. вот, Люди, покупайте эти карточки, это вообще жизнь. Да. Это что такое? Да, карточка с экспресс. Короче, сейчас мы уже будем на бомбике. Ребята, мы побыли на бомбике, извините, то, что я не смог снять. И снова, это как в общаге, хотел снять на видео в общаге, не получилось. И смотри, как я сексуально вылез. Сейчас покатаюсь, бля. Блядь. Ай, сука, стой! Ну чё, Макс, как тебе бомбик, понравился? Нормально. Заебись. Сейчас мы идем на лесопилку жарить картошку. Ну как жарить? Тушить. Как он красиво выглядит вдали. Угол. Угол. О, возьми бомбик в руки. Заебал. Да? Возьми, блядь. Возьми ты его в кадр-то, осёл. Вот, блядь, как понимать. Не вижу, хуй. На руке. Хуя качок, бля. В общем, ребята, сейчас, как я приду туда на лесопилку, я засниму видео. Точно засниму! Смотри, какая нахуй. Я себе, блядь. 5 мешочков. Вот мы на лесопилке, блядь. Так, Хуй. все, в сумке больше нет. Сегодня будет через прогиб кто-то летать. Ты Ты твоя. Да выёбывай. Блядь. Надо какой-то... О, Лиза умница, кирпич видишь, лицо построить, свое снимать, показала, а ты картошку фу, туда уёбище, сложить. ёбаный. Сырой. Убери свои ногти, блядь, Да чёрные ладно, какие-то, или Подай красные. кирпич. Работяга. Нахуя? Сейчас будем, Блядь. сейчас будем курить. Картошку. Хули я пачку, нахуй. Мы на лесопилке Тит рассказывали историю. Жили были, не то Ты, жили. Дай палку. ты эту Палку тему дай. завел, давай ее раскручивай. Так, сам раскручивай. Ну давай, про... Одну свою достану. Расскажи историю про мужика, Рома, курим. который здесь дрочил. Рома! Рома, курим. Курим! Саша, курим. Была. А у нас тут картошечка. Я достану. Ты что сделал? Я не на картошку попал, заебал. Холодная? Резко холодильник. Тит, Сейчас слышь? как дела? Хуя заебись. Хуёво. Рома, Почему? принес Я костер еще нахуй. Жижок. Вот она. Ты куда мы? Все понятно, когда ты мою не сопли трогай, высматриваешь. Дай Хватит. палку, дай. Держи за боль. Какая? Дай отпусти. Вот моя Ладно, лежит. ребята, короче, до свидания. Ребята, бомжуем. Сделали костер. Макс куда-то съебался. Чит сделал, да не пиздите. Ну, Тит, да. костер сделал. Заебись вообще как бомжики, смотри какие у меня Поиграли один раз в прятки здесь. типа. Чего дела? Рома,
Это видео пиздец какое короткое. Смотри, видел мои посадки бомжик обидчик? Сейчас ждем пацанов. Смотрю, у меня в камере шапка синяя. А, ну понятно. Нормально, чё. Давайте покурим, ребят. Давайте Короче, в по-солдатски, общем, ребята, с вами был Рома и Тит. Всем пока. А чё мы? Удачи. Остальные левые. Пока.